Merhabalar, saygılar TR телеканалының телесерджілері бүгін программасына сейретесіңіз ве келecek yarım saat devamında men müsafirlerinin beraber Kırım ve Kırım etrafında özbergen birçok meraklı haberlerini laf etmege, muzakere etmege planlaştırdık. Onun için siz hazır olsanız başlayınız. Киевде Butun Dünya Kırım Tatarlar Koнгрессінің icra şurası toplaştı. Rusiya zapt etilgen gemilerini Ukraynaga qaytardı. Türkiye'ge siyasi mabus olgan Kırım Tatarlarının cedveli berildi. Студиямызға teşrif buyurgan musafirni taqdim etmege hazırmız. Cemaat erbabı Erfan Bey Kudusov. Selamun aleyküm, hoş geldiniz. Aleyküm selam. Erfan ağa, çok bugün meraklı haberler peyda oldu ve en mühim haberler sırasında bu Ukraynaga bugün Rusya gemilerini qaytarganıdır. İşte bu mesele etrafında böyle maruzatlar berilgen Dışişleri Nazirliginde keliniz dinleyik. Belli olgan gemiler Rusiyada bizim sınırlarımızın sanki kanunsuz bozgan jinayi davada eşya delili olarak geçe. Musuliyetli saklav çerçevesinde Ukraynaga berilüvü Rus maksus organlarının gemilerinin jinayi hakikatini bitirgeninden bağlıdır. Bunun için gemilerinin Rusiya teritoriyasında bulunmasının manası yoktur. 18 noyabr günü Kara Deniz akvatoriyasında Ukrayn gemileri Nikopol, Berdyansk ve Yangi Kapı bukserinin qaytarıluf prosesi başlatıldı. Şimdi Titan ve Gadamaki bukserleri ve onlarının beraber kurtarıcı Sapfir gemisi diğer gemilerinin Ukrayna kıtasına yol aldı. Ne için birden Rusya bu gemilerini qaytarmak kararını aldı sizce? Ну, я полагаю, что ситуация с возвратом этих кораблей, конечно, это контекст создается Российской Федерацией, этим террористическим государством, для подготовки к Нормандскому саммиту 9 декабря. И, конечно же, здесь больше политическая подоплека, чем юридическая. Хотя россияне, конечно, как недавно говорил адвокат Полозов, очень щепетильно относятся к ситуации с приказом Международного суда, Международного трибунала. Вот. Но, тем не менее, они могли и, так сказать, манкировать этим решением. Но вот то, что 9 декабря произойдет, для них достаточно важно. И необходимо создать для них фон. И украинская власть, к сожалению, ну, по моему субъективному мнению, к сожалению, дает такие пассы в сторону Путина, дает ему возможность, скажем так, выйти с каким-то таким лицом, да, незапятнанным как будто. Хотя ситуация это абсолютно ясная и абсолютно понятная. Это морской терроризм и вообще терроризм, захват судов, это военная агрессия. И, конечно же, по-другому это никак не трактуется. И они бы и дальше, наверное, не отдавали эти суда, но есть решение судебное, невыполнение которого привело бы, наверное, к какому-то еще уровню санкций, может быть, небольшому даже. Ama ular bu gemilerini Халықара трибуналының карарына көре бермейлер, айтканларына көре под ответственное сохранение. Деп айтар рус тарафы. Біз насыл кабыл этемиз бу гемилерди? Но вы понимаете, здесь ситуация такая. Они могут говорить на белое-черное, на черное-белое. Это позиция Российской Федерации. Никогда не называть вещи своими именами. И якобы это никак не связано. И уголовное дело в отношении вот, наших моряков, которых освободили в рамках вот этого приказа, да, это все части одного процесса. Они называют это так. Международная общественность и судебные международные органы понимают это по-другому. И, к сожалению, вариантов принудить Российскую Федерацию к исполнению именно решения вот, процедурно так, как и полагается, ну, рычагов в мире, к сожалению, нет. Тем более, что Россия и член Совета Безопасности, он и так далее. Ну, часть решения остается, скажем так, выполненной. Но уголовное дело в отношении моряков ведь не прекращено Российской Федерацией, хотя это абсолютно незаконно с точки зрения вот, Международного суда. Bu gemiler delil olarak verilgen edi, как вещдок со стороны РФ. То есть, а как мы приняли эти корабли? Как вы думаете, есть ли у вас какая-то информация? То есть акт получения этих судов, он как составлен?
Есть ли вот эта Ну, информация? посмотрите, официальной информации нет, и я думаю, что она вряд ли будет обнародована, эта информация, да, ведь сюда еще даже не прибыли в Одессу, мы не знаем ни состояния этих судов, вообще они являются ли боеспособными и судоходными, да, то есть мы не знаем. По всей вероятности, эти суда еще долгое время будут стоять на ремонте. Вопрос, какие документы подписаны при передаче и были ли они вообще, тоже неизвестно. Скорее всего, это останется засекреченным. Я не думаю, что это опубликуют, потому что это для обеих сторон, мне кажется, очень невыгодно. Что для украинской стороны, что для российской стороны. Сіз айтқаныңызға көре, бұл Корышев Норманд форматы арифесінде, не қайтарылып, Норманд Корышева арифесінде yapıldı. Мұны Норманд форматында Донбасс лаф етілежек деп айталар, оның статусы лаф етілежек деп айталар. Амма Қырым сіздің түшінжеңізге көре, егерке 9 декабрь күні Корышев олса, лаф етілежек ма? Қырым қайда? Ну, Крыма там, конечно, нет. К сожалению, вынужден я это констатировать, но это не факт, который достаточно широко известен. Ведь и министр иностранных дел Украины сказал, что Крым не в этом формате не будет обсуждаться. И откуда это началось? Это началось с того, что первые попытки обсуждать Крым с Российской Федерацией, вот, вынести этот вопрос, натолкнулись на яростное сопротивление, потому что это такая ахиллесова пята для российского режима. Крым, и поэтому было жесткое неприятие, и, к сожалению, здесь наши дипломаты ничего сделать не смогли, к великому сожалению. И Пристайко, ну, если, значит, ссылаться на его слова, как глава внешнеполитического ведомства, значит, каким образом прокомментировал то, что это предмет рассмотрения Генассамблеи, это предмет рассмотрения структуры ООН. Вопрос возврата Крыма и вообще вопрос Крыма. Яғни Қырым қайтарылығы бойынша бір мейдан сіздің түшінжеңізге көре олмайжақ ма? Тешкил етілмейжек ма? Мына Донбасснен олғаны кебі? Ну, мое мнение следующее, я всегда говорю и повторяю, и хотел бы, чтобы это мнение, и не только мое, а многих людей, которые занимаются Крымом в той или иной мере, что вопрос изменения форматов, вернее, внедрения в формат любых переговоров вопроса Крыма, это вопрос, прежде всего, внутренней украинской политики для начала, которая повернулась бы в сторону создания крымско-татарской национально-территориальной автономии. Вот создание нашей автономии сегодня, еще до деоккупации Крыма, позволило бы, я не устану повторять, позволило бы появиться новому политическому субъекту, новому международному субъекту, который имеет претензии, обоснованные на Крым, как на свою родную территорию. Этот субъект, это крымско-татарский народ, и Украина сегодня стоит фактически, ну, знаете, на грани. Или решится этот вопрос в ближайшее время, или он будет опять отложен на необозримое время. И вот появление крымско-татарской автономии и появление такого субъекта, я считаю и уверен в этом, могло бы изменить многие форматы, ведь тогда на стороне Украины появился бы абсолютно лояльный Украине, но отдельный, хотя и внутри страны, политический международный субъект права, который бы заявил свои права. И эти права невозможно было бы игнорировать даже нашим западным партнерам. Менің білгеніме көре, сіз халық депутаты Богдан Еременканың ярдымчысы ве меслиятчысы оласыз. Олар не айтады мұхтариет мәселесінде азырлар ма бұны yapmaға? Ну, действительно, я помощник, внештатный помощник одного из депутатов, председателя комитета по иностранным делам Еременко. И общаюсь не только с ним, и еще с некоторым количеством депутатов, как и оппозиционных, так и представляющих сегодняшнюю власть. Вот. И, что говорят про автономию? Они готовы к ней? Конечно, скажем так, в кулуарных разговорах готовы все. Но час X это голосование за внесение законопроекта или передачу его в Конституционный суд для рассмотрения, да, он, конечно, покажет реальность. На словах, ну, я такой неформальный опрос провожу для себя лично, да, я его как не публикую, не могу говорить какую-то репрезентативность, но по моему субъективному мнению, уже больше, чем половину депутатов за этот вопрос и готовы голосовать как оппозиционных, так и провластных. Но проблема этого вопроса в том, что нам нужна не половина, а
На первом голосовании 226 голосов, а последующем, когда уже изменения будут вноситься в Конституцию, 300 голосов. Здесь есть вопросы. И так как я не являюсь депутатом и, в общем-то, не бываю в Раде, да, я не знаю, насколько этот вопрос, наверное, мне было бы целесообразно задавать. Это больше вопрос к депутатам разных фракций, к руководителям этих фракций, руководителям групп, которые температуру внутри парламента знают лучше меня. Да. Я считаю, что сегодня вопрос созрел, его можно провести. Ve daha böyle meraklı meseleler sırasında geçen hafta bu haber peyda oldu. Berdyansk şehrinde, Ukrayna'nın Berdyansk şehrinde Azaq denizinde balık tutup kvotalarının Rusya ve Ukrayna arasında bölünüp anlaşması imzalanması керек еді. Siz анда olған едіңіз. Бұл Корышевде қапы янында да kimsені көрсетмеділер, ama işte küçük böyle bir акция geçirildi. Sonu ne oldu? Neticesi ne oldu? Siz білесіз mi? Bu anlaşmanı imzaladılar mı? Evet, мен білем. Ну, говоря по-русски, да, извините, сложно мне, может, на такие политические темы общаться, да, на крымстарском языке, но ситуация была следующая. И есть. Она не закончилась, на самом деле. Те переговоры, которые были вынесены за пределы Киева, в такой отдаленный тупик Украины, скажем так, да, Бердянск, это намеренная такая ситуация, созданная Держрибагентством, Министерством иностранных дел. И на прошлогоднем опыте, да? Да, на прошлогоднем опыте, когда заседание, куда прибыли представители оккупационного режима российского, и там даже, по-моему, были люди, которые посещали оккупированный Крым, и, может быть, даже и ФСБшники. Эта акция была прервана нашим депутатом Рифатом Гачубаровым при помощи представительства президента по Крыму. Вот. В этот раз эти сотрудники создали Держрибагентство с МИДом вместе, они вывели этот вопрос на еще более высокий как бы, уровень для того, чтобы обезопасить себя. Что они сделали? Они вовлекли в эту ситуацию Кабинет министров, и поэтому было принято решение за подписью премьер-министра о проведении этих переговоров. Дальше они вынесли это в Бердянск, подальше от, скажем так, Верховной Рады и активистов, которые здесь есть, и общественников, и наших представителей Меджлиса в том числе. Вот. В надежде на что? На то, что поддержка тех рыбаков в Бердянске, немногочисленных, которые выступают за это, их там несколько сотен буквально. Что произошло в Бердянске? Наша попытка приехать и приостановить или отменить, или прервать эти переговоры, или задать вопросы этой переговорной группе с украинской стороны, нарвались на то, что нам был запрещен туда проход, нам, это активистам. Мне, в частности, активистам бердянским ребята там были из громадского объединения «Сармат», из громадского объединения «Национальный корпус». Вот, местных жителей, которые выступали против проведения таких переговоров. У нас достаточно большая группа была, несколько десятков человек. Но против нас была выставлена полиция, которая незаконно препятствовала работе, в том числе и журналистов. То есть пройти ни журналисты не могли, ни телеканалы АТР, ни запорожских телеканалов пройти не могли. Я оцениваю, там несколько сотен спецназа было человек. А нет такие не удары? Ну, дальше произошло что? Ведь МИД в нарушение процедуры подписания, проведения переговоров создал новый формат, который не предусмотрен законодательством. Онлайн переговоры через Skype, да, такого в практике международной и в украинской нет. То есть это, я считаю, нарушение законодательства. И я бы хотел сказать, что если нас смотрит Державное бюро расследований, да, пускай они воспринимают мое сегодняшнее заявление как заявление по рассмотрению уголовного дела. Потому что с нарушением процедур были проведены переговоры с российской стороной, которая находится в Ростове, вот, с неясным количеством состава с украинской стороны, с неясными полномочиями, в нарушение всех возможных норм, без допуска журналистов, хотя это не секретное мероприятие. Мы пытались задать вопросы о судьбе рыбаков, которые были арестованы на Севаше. Мы пытались задать вопросы этой комиссии о судьбе того имущества в оккупированном Крыму, которое Россия, значит, нахальным образом ограбила, значит, о судьбе этих квот, которые Россия выдает крымским хозяйствующим субъектам. То есть фактически речь идет о легитимизации
оккупации Крыма и акватории Азова, которую практически полностью уже контролирует Российская Федерация, и вслед за Азовом уже и Черное море. Ясон неticede bu anlaşma imzalandı mı ya da yok? Смотрите, ситуация следующая. МИД выдал техзадания на проведение онлайн-переговоров, затем они были проведены на самом деле, но дальше соглашение до сих пор не подписано, потому что процедура не предусматривает тот же день подписания, а процедура предусматривает передачу дипломатической почтой бумажных вариантов документов для подписания сторонами. Процесс длится, он не закончен. А закончится он или нет, я не знаю. Но на фоне этих событий в Бердянске, ведь заседал комитет по иностранным делам, кстати говоря, Верховной Рады, куда пришли в том числе и наши депутаты, которые выступали против таких сепаратистских, я бы назвал, и коллаборантских переговоров. И комитет во главе с Еременко, кстати, обратился к правительству с тем, чтобы приостановить эти переговоры, рассмотреть эту ситуацию и, может быть, их отменить, и, скорее всего, отменить. Вот ситуация зависла, на самом деле. 6-й год войны. Почему бы не денонсировать договор об общем использовании Азовского моря, провести демаркационную линию и как бы решить этот вопрос? Ну, я не министр иностранных дел, и не президент, и даже не председатель комитета. Да? Всего-навсего внештатный помощник одного из народных депутатов, в данном случае председателя комитета. Мое мнение, что это делать нужно было не сегодня и даже не вчера, а в 2014 году, в момент того, что происходило. Да? Но, к сожалению, ни предыдущее правительство и предыдущая власть, ни сегодняшняя пока до этого не дошли. Но надеюсь, что до этого дойдет, и мы над этим работаем. И в какой-то ближайший период все те договора будут отменены. Но опять же, то, что сегодня творится в Украине, этот, назовем так в kavычках, хаос, не дает нам уверенности в этом, абсолютной. Ve Kırım meselesini devam ederken de siyasi mabuslar meselesini de laf etmeye istedim. Çünkü yukarı şurada insan hakları boyunca ombudsman Людмила Денисова Türkiye'ye Kırım Tatar siyasi mabuslarının bulungan cedvelini yollagan. Bu haqda bu böyle bildirdi. Kelini sonu dinleyik. Корышев девамында ен муим шейлер, яни Русия ве Кырымнын ишгал этилген территорияларында булунган бызым 115 ватандашымыздын evге кайтмасы акында сөз жүрсеттик. Мен Украинанын 115 ватандашы, бу жүмледен 87 Кырым татар акында малуматнен жедвелле берген едим. Мен Украин саясий мабуслеринин ватанга кайтмасы боюнча ишбирликни арттырмак үчүн муражаатнен булундум. Türkiye'nin sizin düşüncenize göre bu meselede hissesi nasıl olacak? Сложно говорить за турков, которые очень прагматичные, очень иногда, знаете, даже я бы назвал цинично относятся к каким-то вещам, но они защищают интересы своего государства, и, конечно, тот опыт, который уже есть позитивный, когда были освобождены наши два политзаключенных, Эрмяга и Чигоз, говорит о том, что все-таки турецкое правительство, президент Турции, ситуацию знают, рассматривают. И, наверное, это позитивно, что Денисова передала этот список, в котором 3/4 крымских татар из 150 политзаключенных. Но у меня вопрос, почему это передано было только Турции и только сейчас? Почему не Соединенным Штатам? Почему не Франции? Почему не Германии? Почему не другим странам, да, что только турецкий президент может это делать, да? Почему не Саудовская Аравия, с которой Российская Федерация там работает? Belki Recep Tayyip Erdoğan'ın Putin'e bir tesiri var. Ну, возможно, да, возможно, какие-то личные, там, теплые отношения или какие-то взаимные договоренности есть. Сложно судить. Но то, что наш омбудсмен не дорабатывает, это абсолютно ясно. То, что позиция беззубая, тоже мне абсолютно ясно. И, с другой стороны, я и понимаю, значит, нашу сторону, потому что фактически речь же идет о том, что обращаться к такому людоеду с просьбой отдать жертв. Да? Будет у него настроение, он отдаст. Или будет у него расчет какой-то циничный, прагматичный. Так же, как и в одной из сторон этого процесса. В данном случае Российская Федерация будет действовать исходя из своих позиций, Турция из своих,
А Украина остается, к сожалению, здесь не столько инициатором, сколько просителем. Ama sizce Rusya Kırım Tatarlarını bilecek mi? Geçken 7 sentyabr günü aklınızda olsa 30'dan ziyade azat etilgen siyasi mahbuslardan sadece biri Kırım Tatarı idi. Ne kadar Rusya Kırım Tatarlarını azat etmeye isteydi? Я, честно говоря, испытываю большие сомнения, что Россия согласится на вот такой обмен. Я думаю, что она будет тянуть до последнего, выторговывать себе какие-то преференции, да, и связывать это с решением каких-то своих глобальных вопросов, там, снижение уровня санкций, рукопожатности и так далее. Ведь для Путина не судьба важна тех людей, которые будут выгнаны из Украины. Да. Мы даже и ни списка в Украине нет, ничего. Нам важен каждый человек украинский гражданин. Татарин, он не татарин, эта роли не играет. Я думаю, что этот вопрос не будет решен на нормандском формате. Он будет обсуждаться, но решаться он будет не на нормандском формате. А, к сожалению, я думаю, что он будет затянут еще на какое-то достаточно длительное время, за которое Российская Федерация, она же всегда каким образом действует? Тактика следующая: оттянуть, получить время, посмотреть, когда это выгодно им, прежде всего, и невыгодно Украине или невыгодно западным партнерам. И в тот момент, когда они это чувствуют, тогда они выдают. То есть они не ориентируются абсолютно ни на права человека, ни на какие-то интересы тех граждан Российской Федерации, которые здесь в заключении могут находиться. Бұларның эпосы yüz бергені вақыт Украинаның пайтақты Киевде Бүтін Дүния Кырым Татарлар Конгресінің icra комитеті топлашуы өткерілді ве бұл Бүтін Дүния Конгресінің президенті Рифат Бейчубаров бұл меселе бойынша шуны білдірген, келіні соны деңгейік. Дашларымыз нен бағлы. Бұл парламент, акимиет ве дигер мемлекетлердің сиясетчілерідір. Яғни біз Кырым татарлар оларақ диаспорамызмен берабер Русия тәжавузына қаршы Украинаға дестекні алмаға тырышамыз. Иләве құвет, бұл Кырым татар диаспораларымызны бұлынған мемлекетлерінің күшлерінде келе. Бүтін Дүния Кырым Татарлар Конгресінің азасы Рустем Умеров Украина қытасына көчмеге мечбур қалған Кырым татарларға евлер не вақыт берілежегі суаліне бойле жевап берді, келіңіз деңгейік. Біріншісі бір топрақ мәселесі түшінейік. Егер топрақ алынса, квартиралар епілajak. Алынмаса, бекім сатын алынacak. Yani bu екі концепт мәселесінде мүзәкерелер алып барыла. Türkiye tarafı nasıl versiyaga qol tuta? Aslında uların teklifleri nedir? Білесіз, бұл мәселе aslında 2014'te başlagan. Мен işte Бүтін Дүния Кырым Татарлар Конгресі icra комитетінің күн тәртібіні тұтам ве мұнда қатенде бір чоқ меселер музакире етілген ве олар сырасында işte сабатлар да берілген, диаспораларының япқан фаалиетлері қайдетілген ве бұл бин эв лейхасы музакире етілген, ама Рустем Бейумеровның айтқанына көре sadece лейха бар да, топрақ бұл эв құрылыш ішері башлатылмады. Сіз Конгресінің семерелі çalışқаныны дуясыз ма? Я в этот раз на исполкоме Конгресса не присутствовал, потому что там приехал с Бердянска, и свои вопросы были. И я могу только сказать, то, что заседание Конгресса происходит, и то, что на нем присутствуют делегаты из Крыма, из других стран, там, из Румынии, Литвы, да, с Турции, Польши, диаспоры. Да, все это правильно, конечно, обсуждаются насущные вопросы. Вот, очень резкий был такой, ну, может быть не резкий, но достаточно такое интересное обсуждение было касаемо, насколько я знаю, той ситуации, когда наши коллаборанты приехали в Турцию, да, и попали на прием. Вот, да, все это требует обсуждения. Но я считаю, вот те вопросы, повестки, да, это не самые, ну, насущные, конечно, вопросы. Но прежде всего вся наша энергия, все наши силы, в том числе и исполкома Конгресса, и Конгресса, и Меджлиса, должны быть направлены на одну самую главную задачу – создание крымской татарской автономии. И только в связи с этим все остальные вопросы должны обсуждаться. А вопросы жилья, там, выделения земли – это все не то что второстепенные, это третьестепенные вопросы сегодня. Да? Ведь крымские татары, даже те, которые оказались сегодня волей судьбы на материке,
в такой добровольной депортации, ну, один из них вот перед вами сидит, мы не ходим, не просим ни у кого с протянутой рукой, мы как-то выживаем и выживем все равно, потому что наши родители, наши бабушки, дедушки выживали в гораздо более худших условиях, погибали, но всегда мечтали о Крыме. И всегда мечтали о возвращении, а мы сегодня должны не только мечтать, работать над тем, чтобы была национально-территориальная автономия. И вот это главный вопрос, а вся повестка дня должна быть подчинена этому вопросу прежде всего. Elbette ki, lakin Kennedy bu kabi icra komitetlerinden toplaşığı müsbet bir adımdır dep düşünemiz ve bu noktada yekunlemek mecburiyetindemiz bu yayını. Çok sağ olunuz. Cemaat erbabı Erfan Kudusov studiyamızda musafir edi. Biz ise bu bölükni ne yazık ki yekunleymiz. Endi qayd etganime ko'ra, saygılı dostlar, bir 5 dakikadan bu studiyada yayınımızın Zaman informatsion programmasi devam etdi. Atayırlı olunuz. Bizim YouTube saytimizga abone olmağı unutmanız. Ko'rishguncha. ДБР підготувало підозру та подання на